Меня зовут Юрий Круцилов, я сам с Николаева, родился в Николаеве, живу в Николаеве, работаю на Европу, вот, занимаюсь дизайном, здесь вот занимаюсь революцией в данный момент, бросил бизнес и нахожусь в данный момент здесь. Добре. И чем вы занимаетесь? Какая ваша профессия? Я дизайнер. Вы дизайнер? Выпускающий. Угу. Поясните, какой ваш вклад в дело Майдана? Ну, не знаю, это а оценят потом в дальнейшем историки, мой вклад личный в дело Майдана. То есть э, на данный момент я делаю то, что я могу. Так. И есть у меня какие-то деньги, которые я вкладываю вот в этот лагерь. Э, я трачу свое время, я трачу свою энергию, трачу свое здоровье. Мы здесь ну, вместе со всеми ребятами, то есть мы здесь все одинаково э, работаем. Мы здесь одинаково работаем на, для Майдана, для Украины что вы будете делать сегодня? Ну, сегодня у меня с 9 до вечера до 6 утра смена ночная. Как всегда, боевой блокпост. Мы на боевом посту мы просматриваем, отслеживаем передвижение милиции. В случае, если будут какие-то ситуации нестандартные, как было вчера, когда Беркут очередной раз избивал людей, то будут приниматься, корректироваться, приниматься другие меры. Э, Евромайдан очень важен в первую очередь для создания украинской нации и создания украинской сведомости. Есть вот э, в Америке каждый человек, живущий в Америке, да, гражданин Америки, он считает себя американцем. Вот в Украине очень мало людей, которые себя считают гражданами Украины, которые готовы бороться до конца за Украину. Поэтому Евромайдан их учит этому. И вы да. Я 11 числа перед площадью, на площади здесь было очень много Беркута, и я им говорил, что я готов положить здесь свою жизнь за свою страну, за свой народ. На вашу думку, можуть бути найбільш позитивні наслідки Майдану? Саме позитивний наслідок Майдану це створення першої за останній час демократичної країни. істинно демократичної. Тобто там, де влада повністю принадлежить народу. Ну, це буде найкраще. Ну, я думаю, зміна власті. любой президент, который не сидел два раза, который не с Донбасса, не с партии регионов, это уже намного лучше, чем то, что есть на данный момент. Вы из Донбасса? Нет, я, это юг Украины. А где я? Николаев это между Херсоном и Одессой. Ага. Дякую. А какие наследки Майдану вас наибольше турбуют? Меня очень волнует то, чтобы люди не разочаровались очередной раз, и люди все то, что они здесь получают, те знания, которые они получают, то общение, они оставили в себе и продолжали жить точно так же, как они живут здесь на Майдане, как демократические граждане, как граждане самодостаточные. Какого я боюсь того, что мне придется либо уходить в леса, брать оружие и воевать, либо бежать в ближайшее посольство и просить политического убежища, потому что на данный момент в Николаеве на меня уже заведены уголовные дела по поводу свержения действующей власти. И уже есть в СБУ огромное досье с фотографиями, с видео, где... Мне знакомые с СБУ сказали, что либо вы выигрываете, либо уезжай со страны. Тебя посадят. Теперь ролик люди по Что им на самом деле Я хочу им сказать, что, чтобы они знали, что вот здесь, на Евромайдане, собрались в первую очередь люди. В первую очередь люди, которые любят свою страну. Которые считают, что Тут Евромайдан, он говорит не сколько о том, что нам надо быть в Европе, сколько говорит, что мы уже есть европейцы, что мы есть центром Европы. И здесь люди, которые переформатируют свое мышление и становятся лучше, с каждым днем лучше, сильнее, дружнее. И э, вот этот Евромайдан, он объединил всю страну, он объединил Юг, Восток, Запад, Центр. И здесь действительно делается, творится любовь, любовь и духовность. Поэтому я бы хотел, чтобы каждый, кто увидит этот ролик, не смотрел. Есть много провокаторов и здесь, на Евромайдане. Но большинство, большая масса людей, которые здесь, на Евромайдане, это люди, которые бросили свою работу, свой бизнес, оставили свои семьи и детей, которые приехали бороться за свои права и права своей страны, жить лучше, жить так, как они хотят жить, а не так, как им прикажет какой-то дядя.